Учасники марафону миру ранок четвертого дня пробігу зустріли на Барвінківщині. Гостинний прийом сприяв гарному відпочинку та відновленню сил спортсменів. На передостанньому етапі марафону вони не втратили бойового духу та наміру дістатися до кінцевого пункту призначення. Було в самому початку 57 сім чоловік. Ті, хлопці, зі здоров'ям і з можливостями менше, так як у нас у всіх у інвалідів обмежені можливості, у кого… Возможности были, они, спасибо тоже спонсорам, их развезли по домам, по городам. Вот. Осталось у нас сейчас 25 спортсменов, которые стартуют из Барвенкова и э, полную, пройдут полную дистанцию до города Славянска. Пробіг миру об'єднав спортсменів декількох поколінь: наймолодшому з учасників 5 рочків, на старшому більше 70. І всіх їх єднає одна мета спільне прагнення та інтереси. Біги ми для себе, и других, конечно, подтягиваем под молодежь, потому что молодежь мало сейчас занимается, особенно марафонским бегом. Ну, я, допустим, у меня сын занимается младший марафон, и все, я ее приучила с детства. Ну, и сама я с детства занималась, но потом перерыв был, а сейчас снова занялась, время есть на пенсии, сколько это, сколько сил есть, сколько здоровья будем бегать. А не сложно преодолевать такую дистанцию? Это быть... Нет, ну, здесь же темп, тренировки каждый день, тренировки каждый день, и темп тут уже по здоровью. Природа и все, что тут организовывается, настолько вот все это благотворительно и для здоровья, и для, ну, для эмоций. Это, во-первых, эмоции, какие тут получаешь. И, и вообще, побольше таких акций нужно делать, чтобы вот люди с ограниченными возможностями могли вот так вот делать такие чудеса. Это самое главное. И мир добрее будет, во-первых. И люди, и, может быть, и здесь, на нашей земле, мир быстрее настанет побольше всего этого проводить благотворительно. Я, я принимаю участие в марафоне. А каким образом? Что ты делаешь? Я с мамой бежу. Да? А сложно бежать? Нет. Я хочу всем миром, чтобы у всех было мир. Тут не в возрасте дело, а дело в силе духа, в радости жизни. И чтобы э, свои не, не, как ограниченные возможности не сужать, а расширять. Потому что мы все здесь Встрічаємося Від як до та це велика радість. ми знакомімося. А кое-кто і жениться. Представники з більше ніж 20 українських міст: Києва, Харкова, Ізюму, Добропілля, Слов'янська, Краматорська, Кривого Рогу, Чернігова, Жовтихвод та багатьох інших в рамках марафону прагнули продемонструвати єдність усіх куточків країни. Вот наші друзі Київ, всі Славянський Київ. Ми всі в місті всі одні команди, іначе бути не може. Єдина Україна. одна для всех. Я представляю Киев с большим удовольствием на этом, на этом празднике здоровья, на этом празднике мира. Вот. 180 километров примерно мы будем бежать. Мы уже половину пробежали. Слава Богу, я думаю, что дистанция. И только разгоняемся. С каждым разом нам все легче и легче. Нам уж все мало и мало. Может, мы еще куда-то побежим потом, не знаю. В общем, вот согласен с Русланом, с городом Харьковом, согласен со Славянском, со всей Украиной. Замечательная атмосфера, отличная погода, настроение. И мы бежим по мирной, вольной, нашей ридной по Украине. И вот от этого наша радость еще сильнее. И хотим, чтобы так оно и оставалось навсегда поэтому мы здесь. -ка. Цель показать то, что мы едины, то, что мы друг другу помогаем, то, чтобы люди увидели, насколько надо друг другу помогать, а не быть сейчас озлобленным. У нас начинается дистанция, у нас люди бегут с пяти возраста, это маленький ребенок, Витя, и где-то какой возраст самый конечный? 70 с чем-то? Ну, под 80 лет да. нашим ветеранам. Нас, наша цель показать, чтобы, что мы вместе, что и мы не друг забудь, другу. у нас инвалиды, колясочники. Да, инвалиды-колясочники. Это просто, вот особенно горки, это то, что показывает, что мы друг другу помогаем, что надо и, и в трудную минуту быть нормальным человеком. Вот наша цель – донести людям, что мир во всем мире. Надо ко всему привыкать и друг другу помогать. И продолжая тему вашего вопроса по поводу памятников в горе, воинам, погибшим в годы Второй мировой войны, Великой Отечественной войны, мы отдаем дань и почести этим людям, которые сражались за нашу Родину, за то, чтобы они воевали, чтобы был мир. Теперь мы сражаемся со своими трудностями, со своей дистанцией, чтобы был мир. Четвертий день марафону передбачав подолання дистанції в 30 кілометрів з Барвінківського до Слов'янського району. У селі Гусарівка спортсмени віддали данину пошани та поклали квіти біля пам'ятного знаку загиблим воїнам Другої світової війни, після чого продовжили запланований маршрут. Долаючи шлях хто бігом, хто в інвалідних візочках, а дехто на велосипеді. Учасники марафону з миром прибули до села Прилесне Слов'янського району. Тут на них з радістю чекала ушатно вдягнена дітвора та місцеве керівництво. Ми дуже раді дуже вдячні сьогодні зустрічати таку веселу, таку радісну, таку здорову компанію, як ви. Ми вам заздримо дуже і приєднуємося до вашої місії, до вашої такої веселої, гарної організації. І вас вітають наші діти. Будь ласка, за нами живуть пораші вас! Сиволічно, що сьогодні такий прекрасний, теплий день. Марафон ваш присвячений миру. Я хочу побажати всім нам з вами мирного неба над головою, терпіння. Доброты душевной. И я думаю, мы мы витаем у вас на нашей земле. И я думаю, что все эмоции, яки вы сегодня отримаете, будут лишь позитивнее Очень позитивный и очень положительный момент для воспитания и молодого поколения и для более взрослого старшего поколения. Это есть заряд. И не зря ваш марафон называется за мир. Он очень нужен такой марафон, особенно в сегодняшнее время, когда существуют разные настроения, когда у народа тяжелое финансовое положение, тяжелое мор... в моральном некотором состоянии люди находятся очень тяжелом. И то, что вы делаете, это под... придает им силы. Смотр... Глядя на вас, люди поднимают голову и идут дальше. Мы желаем мира. Мы не начинали войну и не хотим ее продолжения. Мы хотим, чтобы Украина была единая цельная и свободная. И вы знаете, за сегодняшний день разрешите от лица наших спортсменов поблагодарить сегодняшних наших руководителей, которые нас приняли тепло, как и во всех других городах Украины. Наш Донбасс прекрасный, и мы должны жить в мире. Чем больше мы будем общаться, Наш пробег для того и предназначен, чтобы мы больше узнавали друг друга, больше общались. Приезжайте в Славянск, мы рады будем вас встретить. Спасибо. Цікавою та вражаючою стала екскурсія по місцевих історичних пам'ятках музею під відкритим небом. Делегація з Київської, Харківської, Дніпропетровської та Донецької областей мала нагоду не тільки ознайомитися з самобутніми традиціями свого народу, а й опанувати давні ремесла. Наприклад, жінок зацікавив старовинний ткацький верстат. Приємна прогулянка живописними містами, тепле спілкування в невимушеній обстановці, традиційний візит до пам'ятного меморіалу. Учасники марафону миру трохи стомлені, але радісні. Вже завтра на них чекає вирішав. Ральний момент фінішу слов'янську, а поки відпочинок і смачна вечеря на лоні природи.